Отдыхал как-то один такой очень состоятельный мужичок на природе. Ну и, короче, так нажрался, что цепь свою с утра не досчитался на себе, потерял золотую. Ну, думает, местные увели однозначно, деревенские. Звонит, короче, в город, приезжает братва, начинает все село шерстить, короче. Нет цепи ни у кого, короче. Ладно, хер с ним, взяли все село, построили в шеренгу. Ну, этот мужик идет, у всех рубахи на груди рвет, ищет цепочку свою. Тут херак одному селянину рубаху разрывает, висит его цепь. Он ему: ну что, чувак, давай признавайся, откуда взял. Ну, селянин помаялся, говорит: такой, ну что, говорит, вчера я иду полем, смотрю, какой-то пьяный валяется. Ну, я, говорит, его в жопу трахнул, позвал брата, тот тоже его, брат свата. Ну, короче, так всем селом по кругу его и пустили, а цепь я себе о нем на память взял. Тут стоит такой блатной, затылок почесал и говорит: блин, цепь хорошая, но не моя. Впрочем, это уже совсем другая история.